Нами на зв'язку зв'язку є Микола Левченко, депутат сьомого скликання. Доброго вечора, пане Миколу. Чи чуєте ви нас? Ну, вечір сьогодні добрий. Вітаємо вас. Чи вам як представнику попереднього режиму, видному представнику, публічному і одному з найяскравіших, скажімо так, ідеологів попереднього режиму? и российского, умовно его назовем так, руху, чи є вам страшно в связи с останніми подіями? Во-первых, вы переоцениваете мою роль насчет идеологии. Во-вторых, насчет как... пророссийскости. Я как раз про украинский политик. Я люблю Украину и жить хочу в Украине. Сейчас живете? Если не секрет. Что, если не секрет? Где вы сейчас живете, если не секрет? Я сейчас нахожусь э, за пределами Украины, поскольку... поскольку нет, Донецкая область это как раз э, Украина. Я считаю, Донецк это Украина, в отличие от вас. Мы тоже так считаем. Вам страшно в связи с последними событиями? Вы втекли из Украины? Нет, мне не страшно. Я готов бороться. Потому что эта власть, которая сегодня в Украине, которая терроризирует общество, терроризирует народ, то, что произошло с Калашниковым и с Бузиной, это акты террора, закугивания, борьбой с инакомыслием. Сегодня ответственность за это несет и Геращенко, и Аваков, ни в одном демократическом нормальном обществе не может внутренних дел, говорить, что когда он слышит, когда выступают эти вклады, от партии региона, у него рука тянется к пистолету. Микола, а я перепрошу, вы кажете, что это идеологические убийства, я правильно вас разумею? Я говорю о том, что ответственность за эти преступления, за тот развязанный террор, который идет сегодня на Украине против инакомыслия, лежит целиком на власти. Не может в нормальной демократической стране советник министра МВД, депутат Верховной Рады делать сайт, на котором фактически черные списки опубликованы, адреса и без суда и следствия вынесены приговоры. В этом, на этом сайте есть я, моя фотография, и там написано, что я сепаратист. А я хочу, чтобы Донбасс оставался в составе Украины. Это же ложь. Микола, я, пора... я... Стоп, а стоп. записи показать, как вы выступали с призывами к референдуму 11 мая. Если что хотите, зайдите на сайт Миротворец, посмотрите в вашем аккаунте, там это должно быть. А деятельности когда он выступал за... Я хотел сказать, что у нас все-таки за... должно за... а, работать а, нормально правосудие. Давайте все-таки дамо э, пану Левченку висловитися. Если ты те... Що відбулося, ці вбивства є ідеологічними, і це розправа з знакомисленням. Чому тоді абсолютно вільно і нікуди не тікають Віктор Медведчук, Нестор Шуфрич і багато інших видних діячів попереднього режиму?